У нас сегодня небольшое открытие будет. Давайте посмотрим. Да боже, почему лагает у меня? Что это такое? А, все. Так, давайте используем. Ну почему так лагает жестко? Что такое? Нормально сегодня было? Давайте открываем. Пропустить. Пропустить. О, шлем! Кайф. Кайф. Нет, не кайф. Шлем кайф. Ну, короче, фигня выпала. Так, о, сейчас, подождите. Ладно, ребята, всем пока. С вами был Лысый Пабг.